Сказка «Умная коробка». Во дворе на дорожке лежала большая картонная коробка. Божья коробка сначала шагала по дорожке, а когда на ее пути попалась коробка, стала медленно карабкаться вверх по коробке. Кузнечик сидел в траве рядом с дорожкой. Он увидел поднимающуюся вверх Божью коробку и спросил: «Что ты делаешь?» «Шагаю по коробке. Вот перейду ее, снова окажусь на дорожке и пойду дальше», — ответила ему Божья коробка. Кузнечик удивился и сказал: «Ты же умеешь летать. Что тебе стоит перелететь коробку?» «Мне просто очень хочется покарабкаться», — спокойно ответила кузнечику Божья коробка. «Я хочу почувствовать себя альпинистом». «Ты такая яркая, как ты только не боишься, что птицы тебя увидят и склюют», — забеспокоился кузнечик. «Сам я зеленый и спокойно сижу в траве, меня здесь никто не видит». «А я ярко-красная с черными пятнышками, и меня все видят, но никто не трогает», — смело сказала Божья коровка. «Вот видишь, стриж пролетал мимо и даже не обратил на меня внимания». «Удивительно», — сказал кузнечик. «Ничего удивительного», — сказала коровка. «Я для птиц очень невкусная и горькая. Схватит Божью коровку какая-нибудь птица и отпускает сразу, а заодно запоминает, что таких красных с черными пятнышками хватать нельзя. Это тебе зеленому да вкусному в траве прятаться надо, а мы, птицам, только аппетит портим, и они нас издали узнают». У страха глаза велики. Жил у одного хозяина кот. Да такой был воришка и плут, что другого и не сыщешь. Надоело это хозяину, посадил он кота в мешок, отнес в лес и забросил мешок с котом в кусты. А рядом на опушке волк и медведь с лисой дрались. Никак не хотела лисица пойманную рыбищу им отдавать. Вдруг бах! Упал мешок к их лапам и сам прыгал на месте. Волк и медведь испугались и спрятались в кустах. А у лисички любопытства больше, чем страха было. Взяла она палку и давай хлестать по мешку. Мешок от каждого удара подпрыгивал, как мячик. Подпрыгнул он и зацепился за ветку дерева. Мешок под тяжестью разорвался, и кот вывалился из него. «Ты кто таков?» – закричала лиса в испуге. «Кот сибирский, рост богатырский, черная шкурка, а звать меня Мяу, Котофей Иванович. А ты кто?» «Я лиса Лисавета, а по батюшке Патрикеевна». Вдруг в кустах зашуршало. Кот решил, что это мышка там, и прыгнул. А за кустиком зайчик сидел, листик жевал. Испугались оба добежать. Кот на дерево налетел, ударился. Пришел в себя и в дупле схоронился. А зайчик кувырком с пригорка слетел, волка с ног сбил, тот на медведя упал. «Ой, простите меня, я от неведомого зверя еле ноги унес. Усыщи, что палки, рост огромный, глаза по плошке, хвост длинный-предлинный. Не знаю, как жив остался», — дрожа всем телом, еле выговорил заяц. «Ох, что же это такое?» — в страхе прошептал медведь, и звери пятясь исчезли в лесу. «Ага, испугались!» — ликовала лисица, наблюдавшая из-за куста за ними. «Погодите же, будете знать, как отнимать добычу у меня». «Котофей Иванович, пойдем отнимать добычу у меня». «Котофей Иванович, пойдем ко мне в гости, я тебя вкусными пирогами угощу, и сметанка найдется», — пригласила лиса. Пока кот угощался вкусненьким, лиса пошла на охоту. Поймала уточку и идет и поет. А навстречу ей волк и медведь. «Отдавай уточку!» – проревел медведь. «Как бы не так!» – отвечает лиса.
Это Котофею Ивановичу, нашему воеводе, присланному из сибирских лесов к нам на воеводство. А посмотреть на него можно? Спросил волк. А почему же нельзя? Приходите, да поклонитесь ему. Ты, волк, бараном, а ты, Мишенька, ты быком. Это можно? В один голос ответили волк и медведь. Вот ночь наступила, притащили звери с подарками, а сами идти боятся, посылают косого. Пойди скажи лисе Патрикенне, что медведь с волком пришли поклониться баранам и быком. А лиса и сама уже их увидела. Сейчас я вас проучу. И ну из избы выбрасывать утварь. За ней мешки с мукой полетели, потом в избе загрохотала, загремела, затряслась вся избенка. Ходуном заходила. Кот на печи спал, спросонья-то вскочил, из избы да прямо в кусты, волку на голову. Взвыл волк и бежать, а кот прыгнул на дерево, а там медведь. Увидел он, что кот к нему подбирается, от страха упал с дерева и понесся, только пятки засверкали. А лиса вдогонку им кричит, потешается: «Ух, догонит, ух, поймает, будете знать, как меня обижать». А лиса с котом стали жить, поживать, да лихо не знать. Бегающее дерево. Однажды лось посмотрелся в лужу и увидел у себя на рогах кленовые листья. Они зацепились на огромные ветвистые рога, когда он пробегал под старым кленом. «Здорово!» — сказал лось. «Я похож на дерево!» «Ты похож на дерево, который умеет бегать», — сказал ежик. Он пил воду из лужи, которая была зеркалом для лося. «И рога у тебя похожи на ветки», — улыбнулся ежик. «Я кленовый лось», — сказал это. Лось помчался дальше, задевая рогами ветки деревьев, и остановился у лесной речки, наклонился, чтобы напиться воды. «Ух ты!» — удивился лось, увидев свое отражение в воде. «Я уже не кленовый лось, я дубовый». У него на рогах болтались дубовые веточки с волнистыми по краю листьями и зелеными желудями. Он вспомнил, как, пробегая по дубовой роще, задевал рогами нижние ветки деревьев. «Интересно», — сказал ежик, увидев знакомого лося. «Оказывается, когда у тебя опадают кленовые листья, то вырастают дубовые. Ты очень странное бегающее дерево». Лось напился воды из речки и побежал дальше по своим лосиным делам. Набегавшись в воду, он очень устал и улегся на мягкую лесную траву отдыхать. Из травы высунулся знакомый ежик и очень удивился. «Вот это да! Я даже не знаю, как тебя называть!» С одной стороны на лосиных рогах висели рябиновые листики с гроздями красных ягод, а с другой стороны веточка дикой лесной яблони с мелкими зелеными яблочками. «Ты у нас теперь фруктово-ягодное бегающее дерево. Угости-ка ежика яблочками», — засмеялся ежик. В следующий раз ежик встретил знакомого лося после долгой зимы, но уже без рогов. «Где же твои замечательные рога, с которыми ты так был похож на бегающее дерево?» Лось вздохнул и ответил: «С простых деревьев, стоящих всю жизнь на одном месте, опадают листья, а с лосей, иногда похожих на бегающие деревья, опадают рога. Листья на деревьях вырастают снова, и рога у меня снова отрастут. Может быть, однажды осенью, когда я стану бегающей дикой лесной яблоней, угощу тебя яблочком. Приходи». Крупа из тучи. Дул сильный ветер, небо хмурилось. Под навесом, нахохлившись, сидели курицы. Они следили за своими цыплятами и болтали про свою куриную жизнь. Непоседливые цыплята бегали по двору и старательно искали на земле что-нибудь такое, что можно клюнуть. А лучше, чтобы не просто клюнуть, а съесть. Жуки и муравьи старались им не попадаться на глаза и разбегались от цыплят в разные стороны.
Червяк высунулся из своей норки и тут же спрятался обратно. Ему очень не хотелось быть цыплячьим обедом. В это время ветер усилился. Небо потемнело, сверкнула молния и загрохотал гром. Курицы под навесом забеспокоились, закудахтали, стали звать своих цыплят под навес, но цыплята уже сами бежали к ним, чтобы спрятаться за мамами. Дождик почему-то не начался, и вдруг с неба вместо дождя посыпалась крупа. Ее было так много, что скоро весь двор покрылся белой крупой. Цыплята выбежали из-под навеса и начали дружно клевать неожиданно свалившуюся с неба еду. Тут, переполошившись, их мамы закудахтали и стали звать цыплят обратно, а самая мудрая курица строго им сказала: «С неба крупа не падает, это град, он только похож на рис и на перловую крупу, а на самом деле это маленькие кусочки льда, они холодные, и от них у вас могут заболеть горлышки». Но тут вышло солнце, град растаял, и на земле появились лужицы. Вода в них быстро прогрелась, и мамы разрешили цыплятам напиться воды, которая совсем недавно была градом. Усатый-полосатый. Жила-была девочка. Как ее звали? Кто звал, тот и знал. А вы не знаете, сколько ей было лет. Сколько зим, столько лет. 40 еще нет, а всего 4 года. И был у нее, кто у нее был? Серый, усатый, весь полосатый. Кто это такой? Котенок. Стала девочка котенка спать укладывать. Вот тебе под спинку мягкую перинку, сверху на перинку чистую простынку. Вот тебе подушки, белые подушки, одеяльце на пуху и платочек наверху. Уложила котенка, а сама пошла ужинать. Приходит назад. Что такое? Хвостик на подушке, на простынке ушки. Разве так спят? Перевернула она котенка, уложила как надо. Под спинку перинку, на перинку простынку, подушки. А сама пошла ужинать. Приходит опять. Что такое? Ни перинки, ни простынки, ни подушки не видать. А усатый-полосатый перебрался под кровать. Разве так спят? Вот какой глупый котенок. Захотела девочка котенка выкупать. Принесла кусочек мыла и мочалку раздобыла, и водицы из котла в чайной чашке принесла. Не хотел котенок мыться, а прокинул он корытце, и в углу за сундуком моет лапку языком. Вот какой глупый котенок. Стала девочка учить котенка говорить. Котик, скажи мячик, а он говорит мяу. Скажи лошадь, а он говорит мяу. Скажи электричество, а он говорит мяу-мяу. Все мяу да мяу. Вот какой глупый котенок. Стала девочка котенка кормить. Принесла овсяной кашки, отвернулся он от чашки. Принесла ему редиски, отвернулся он от миски. Принесла кусочек сала, говорит котенок, мало. Вот какой глупый котенок. Не было в доме мышей, а было много карандашей. Лежали они на столе у папы и попали котенку в лапы. Как помчался он в припрыжку, карандаш поймал, как мышку. И давай его катать из-под стула под кровать, от стола до табурета, от комода до буфета. Подтолкнет и цап-царап, а потом загнал под шкаф. Ждет на коврике у шкафа, притаился, чуть дыша. Коротка кошачья лапа, не достать карандаша. Вот какой глупый котенок. Закутала девочка котенка в платок и пошла с ним в сад. Люди спрашивают, кто это у вас? А девочка говорит, это моя дочка. Люди спрашивают, почему у вашей дочки серые щечки? А девочка говорит, она давно не мылась. Люди спрашивают, почему у нее мохнатые лапы, а усы как у папы?
говорит, она давно не брилась. А котенок как выскочит, как побежит. Все и увидели, что это котенок. Усатый, полосатый. Вот какой глупый котенок. А потом стал он умным котом. А девочка тоже выросла, стала еще умнее.